Вітаю ще річневими мандрами. Вітаємо. Вибрались на ринок, бо вчора тільки приїхали, а в холодильниці, понятно, пусто. Значить, треба їхати на закупку. Є і фрукти. і Зараз перед святом ялиночки навкруги продаються, вже багато чого. Це, в принципі, неплохі. Тут сідаються ціни невисокі. Такая предсветка, краса стоит. С наступающим вас. И вас наступающим. Дякую. Взяли, взяли рыбки, телящики, карасики. А это кто? Судак. Судак. А судак по 70, да? 170. 170. А мы взяли, взяли вот такую по 45. Я когда-то ел. она свеженькая. 5 килограммов. Вот вкусный жареный, и уха. А где ты его взял, на базаре? А мы в Светловодске были. А, это когда-то было. Ага. Нет, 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 нет. У нас в Мелитополе были часы, которые постоянно показывали ночью время. Очень удобно. Тут нема. Мы хотим взять. Что то всякий... Не знаю, какая цена. А сколько вот этих? Везде на коробочках написано. А, вот 585. Это очень удобно даже. Вот такие. А у вас есть такие часы? Там, скажите мне, ласочка. Гординники. И купили еще барьер. Но мы новее купили, не такой модификации. За 600 гривен. Потому что переживаем за электрику зараз, Сами знаете. Потому что газовый котел очень дорогая штука. Взяли здесь. Здесь есть выбор. В общем-то большой всего. Слава Богу, будем спокойнее. По крайней мере, нас очень хорошо служили, приемно было. нас все доброе вам. Здесь около крытого рынка мы брали рыбку недорогую. Довольно-таки цена более или менее по сравнению с другими точками. Тут пикет 165, я вот и выбрала по 230, тогда так он не такой замороженный. И выбор довольно большой рыбки всякой. Так что комьянчане. но тут непогано брать рыбу. Миша сам берет и засаливает. Ну тоже можно посолить. но той форельки нету. Ты тогда почем брал форель? 250. 250. Это 250 а Доброго раночку. Вижу по справах заранее. Иду и. Ну, в голове понятно, постоянно одни и те же мысли крутятся у нас у всех, пока не закончится эта клетущая война. Иду. Канал мой очень сильно любят. И боты проплаченные, и те, которые уверены, что есть только их мнение, другого быть не может. И часто мне пишут, приехал муж ваш с этой территории, и чем ему там не жилось, и все прекрасно, хорошо, и все нормально, чем вы еще недовольны. вот представьте себе, захватили бы вас китайцы. Просто захватили, дали свет, тепло, воду, и все нормально, все хорошо, пенсии бы даже дали. И вы бы радостно хлопали в ладоши, вас все устраивало бы, все хорошо, все нормально. А какая разница, да? Главное, что есть пожирать. Главное, что есть светло, не настреляют. И большинство из этих писак именно так, по-моему, живут по такому принципу. Какая разница, все хорошо. Но нас, украинцев, там осталось, 80% не выехало с этих территорий. Я же общаюсь и с нашими, и с бердянцами, и с херцонцами. Людям просто некуда выезжать было. Малые дети, старики, жилье, которое потом очень тяжело найти и очень тяжело платить. Поэтому они вынуждены остаться. Но я же настроение знаю этих людей. Это украинцы. И они ничего не поменяли своими мировоззрений, И они просто вынуждены выживать в, этой, в этом месте. И чекаты. Чекаты. Потому что Иншего выходу нема. И кто мне рассказывал сказки, как замечательно хорошо ним там живется, я знаю, как им живется там. И их жизнь это сплошное ожидание. Представьте, как оно себе жить, когда ты свое мнение, свои мысли, свою боль а вынужден где-то прятать далеко-далеко подальше, чтобы никто этого не видел. Вот так они выживают. На наших территориях уже очень много приехавших. Им нравится. А чего же? Замечательные города, инфраструктура, все хорошо, все доглянуто. И вот они пишут в тиктоках и везде. Мелитополь прекрасный город. А чего же он не прекрасный? Не только Мелитополь, Бердянск, Херсонщина и все остальные территории. Наши территории. И пишут, мы одна страна. Да не одна мы страна, не одна. И никого мы не звали, никого мы не просили. Мы счастливо себе жили. В своих домах, в своих городах. И не надо нам навязывать свое мнение, свое видение того, как вы считаете, должно быть. Так не должно быть. Каждый человек должен жить в своей родине, в своем доме, в своем городе. И с гражданством в стране, которую, в которой он жил, которую он любит и которая ему родная нормального человека не работает так. Есть свет, есть тепло, есть все необходимое для жизни. Значит, все, это мой родной дом. Очень для многих нормальных людей это так не работает. В Мелитополе у нас такие гирляндочки были, мы на окно вешали, было так классно, но это было до войны. А здесь вот я встречала Новый год без всяких гирляндочек. А теперь мы обживаемся. О, красоту сегодня купили. 7 метров 200 гривен. А может еще потом мы возьмем, не знаю. Но очень хочется, чтобы этот Новый год уже хоть немножко был похож на настоящий праздник. Тут режимы разные, да? Да, три. Ух вот четвертый ага. режим. А здорово было выясним бы, на окошко вот еще появилось. Пятый. Повесить. У -у -у. Вот шестой. Ну а ты бы они дороже, на рынке дешевле. Классно. О! Миша, красоту творит. Карзону делаю. Ага, тебе на голову корона. <свят> Приехал из Миши в центр города, Каменский. И вот тут на площади, бачите, зажил семисвечник. А Ханука нынче. Интересно. Раньше такого не бачили. в Днепре я бачила тоже на центральной площади. Тиктоки показывали. А Ханука – это Новый год, да, евреев? Чи як це? А, это особое какое свято, да? Светла, праздник Светла. Праздник Светла, он як? Ну что, витаю всех, у кого сейчас свято. Дай боже на миру. А... а приехали мы с Мишей сюда из тому что тут кофе. витанечка. И хочемо... Миша хочет купить какого машину. Вот ему захотелось. Это. Я люблю смачный кофе. А кто же его не любит? Поэтому пойдем себе делать такой новогодний подарок. А тут традиційно кожен рік красота. Новогодній уголочек такой. Святий Миколай з подарунками. Можна і до диванчики присесть. О, Міша вже тут как тут. Хі -хі. А, гарно дивитесь разом. Хі -хі. З наступними святами всіх, Дай Боже головне мирними. Принесли мы наше сокровище домой. Вот такое мы взяли. Вот она дорога. Вон она 2 400 стоит. Потому что те навороченные, конечно, там по 20 тысяч. Куда нам, ну, во-первых, не по деньгам, а во-вторых, да зачем? Она простенькая, но я так думаю, очень даже надежная. И уже пробовал, Миша, ты пробовал, да? Такой, у дочки такое же кавоварка и кофе получается хорошее, да? Да, сейчас и это попробуем. Угу. Почала работать. Тут можно и молочко добавлять и можно паром проходить. Это будет капучинизатор, так что все необходимое тут есть. Она называется О, рожковая. Пара. Так вот эта первая чашечка есть. Ты хочешь что-то сразу Я два пробовать, хочу... да? Да. Ну чтобы у нас потом мы поделили на одну. На нет? двоих, да. В общем, осваиваем. Сейчас будем пробовать. А оце маленьке гарнятка мені Міша з Мелітополя привіз. Ми колись давно-давно. Смотри, з п'єнкою красиво, зі Львова привозили. А ну наливай мені буду коштувати. Хорош, хорош чуть-чуть. Так, оце перша чашечка наша з новою кавоваркою. Гадаю. А гадаю, все буде удачно, так? Ну, давай, за початку. Ну, кави. Смачная кава, можно Тут, сюда трошечки сливок, чи молочка, и буду еще смачнейшая. С початком! Купили мы эти часики, они же небольшие, они такие, как телефон примерно. Не показывают дату, температуру, время. Но я хочу сказать, они такие яркие, что ночью это просто светильник, просто светильник. Очень удобно, мне понравились. 250 лин, конечно, но хорошая штука. Управились с Ружки и вышли погулять. Пошли бы, конечно, на спортплощадку, но, увы, пока у Миши это все дело не доживет, а потом по полной будем заниматься. Да, дорогой? Да, да. А сейчас пока я тренер. Да не, я, солидарно, солидарна, я тоже с тобой не, пойду туда. Пойдем купим капусточки, бо треба квасить и сделать голубцов хорошо бы. Вот так лучше. А вам дякую, что были со мною. Дякую за поддержку. Дай Боже нам миру. Дай Боже нам тихой ночи, бо я уже на, на ночь все пишу. И дай Боже, все, самого самого доброго. Трошечки красоты в ленту. Какая милота. Прелесть. Скоро Новый год. Пускай нам принесет все самое-самое хорошее. То, чего мы чекаем.